В эфире новости и главные события к этому часу. В студии ведущая Асли Радченко. Здравствуйте. Владимир Путин в обращении к россиянам предложил ряд мер по выходу из экономического кризиса. Торжественный автопробег, посвященный 75-летию Победы, прошел в Якутске. А воспитанники Алданского центра семейного устройства отметили праздник ЭСЭФ. Владимир Путин в своем обращении к россиянам изложил инициативы, необходимые для восстановления экономики страны после пандемии коронавируса. Президент отменил плоскую шкалу налогов на доходы физических лиц. Ставка повышается с 13 до 15% для граждан, получающих более 5 миллионов рублей в год. Полученные средства Путин предлагает направлять на помощь детям с редкими заболеваниями. Он также предложил увеличить размеры льготных ипотечных кредитов, помощь предпринимателям, сохранение выплат семьям с детьми и ряд других мер поддержки для оздоровления экономики. Предлагаю следующее. С 1 января будущего года изменить ставку налога на доходы физических лиц с 13 до 15% для тех, кто зарабатывает свыше 5 миллионов рублей в год. Сразу уточню, что повышенной ставкой будут облагаться не все доходы, а только та их часть, которая превышает 5 миллионов в год. Но и это даст бюджету порядка 60 миллиардов рублей. Эти средства предлагаю окрасить, как говорят специалисты, защитить от любого другого использования и целевым образом направлять на лечение детей с тяжелыми редкими заболеваниями, на закупку дорогостоящих лекарств, техники и средств реабилитации, на проведение высокотехнологичных операций. Работающим гражданам в возрасте 65 лет и старше продлят электронные больничные. Такое положение содержится в постановлении правительства страны. Согласно нему, пожилые работники могут получить листки нетрудоспособности с 15 июня до окончания режима самоизоляции в конкретном регионе России. Напомню, в Якутии ограничительные меры, связанные с введением режима повышенной готовности, продлены до 26 июня. Новые электронные больничные, как и предыдущие, выданные в период нерабочих дней, будут оплачиваться за счет средств Фонда социального страхования напрямую работнику. Для их оформления работодатели должны направить списки работников в возрасте 65 лет и старше в региональное отделение фонда. Самим работникам предоставлять какие-либо дополнительные сведения или же документы не нужно. Коэффициент распространения инфекции в Якутии снизился до 0,87, но для перехода к следующему этапу снятия ограничений необходимо снизить его как минимум до 0,8. Об этом заявил глава Якутии Айсен Николаев в ходе ежедневного брифинга об эпидобстановке в регионе. Всего же с начала пандемии в Якутии насчитывается 3891 случай заболевания. 74 за минувшие сутки, из них в Якутске 59, 5 в Усть-Алданском, 3 в Хангаласском и в остальных районах единичные случаи. Тревогу вызывает количество больных в тяжелом состоянии. Их на сегодня 29 человек, из которых 12 на аппарате искусственной вентиляции легких. К сожалению, большинство из них – это люди пожилого возраста. Вообще, в последнее время у нас выросло количество именно людей старшего поколения, которые заболели новой коронавирусной инфекцией. И во многих случаях это как раз связано с тем, что их заражают их внуки, которые вот и в деревне приезжают, и здесь, в городе Якутске, приезжают в гости к своим дедушкам, бабушкам. И в результате этого бессимптомные вот маленькие дети, у которых болезнь проходит вообще без каких-либо проявлений, становятся источником опасной болезни, которая вот заражает и подвергает смертельной опасности людей старшего поколения. Вот эта тенденция у нас, к сожалению, вот последние несколько недель очень четко видна по количеству людей старшего поколения, которые сегодня попадают в больницы и города Якутска, и в целом районов республики. Хочу также сказать, что в целом, если смотреть по географии, конечно, нас вызывает опасения, кроме сельских районов, также и город Мирный. Вот здесь большая работа проводится оперативным штабом. Ситуацию, в принципе, удалось взять под контроль. Вместе с тем, конечно же, мы бы хотели, чтобы из стороны властей района и, в первую очередь, со стороны городских властей города Мирного были приняты исчерпывающие меры для локализации очагов заражения и для проведения санитарно-эпидемиологических мероприятий, направленных
направленных на борьбу с новой коронавирусной инфекцией. Более 3 десятков лесных пожаров возникло на территории Якутии за минувшие сутки. По оперативным данным авиалесоохраны в регионе действует 64 природных очага. Площадь, пройденная огнем, почти 640 тысяч, а активного горения около 1000 гектаров. За сутки возникло 33 пожара и 8 ликвидировано. На тушение привлечено порядка 500 человек и более 60 единиц техники. Угрозы для населенных пунктов и объектов экономики нет. Синоптики прогнозируют аномальную жару в Верхоянске до следующей недели. Практически ежедневно там ставятся температурные рекорды. Однако в начале следующей недели при смещении циклона на эту территорию температура воздуха понизится не менее чем на 15-20 градусов. Напомню, что 20 июня в Верхоянске была зафиксирована температура воздуха в 38 градусов тепла, что является абсолютным максимумом, который когда-либо наблюдался. Средняя же температура в районе летом обычно составляет 16-17 градусов тепла. Завершаются работы по ликвидации разлива топлива в Аргахтахе Среднеколымского района. Идет откачка топлива из котлована ловушки в резервные емкости. Просачивания топлива в реку нет. В ликвидации задействованы сотрудники Сахаэнерго, специалисты аварийно-спасательного формирования, администрация Наслега, МЧС и техника. На прибрежном участке реки Алазеи установлены заградительные боны длиной порядка 70 метров. Участок подводной поверхности обработан сорбирующими материалами. Идет обработка поверхности почвы. Грунт, пропитанный топливом, собирается в специальную емкость. Менее 1,5 недели осталось до общероссийского голосования по поправкам к Конституции, которое пройдет 1 июля. Исполнить гражданский долг можно и не по месту регистрации. Для этого нужно подать заявление на любом участке избирательной комиссии или же через портал государственных услуг. Понадобится документ, удостоверяющий личность. На любом избирательном участке можно открепиться и закрепиться за другим. Выбрать можно любой участок в пределах округа или вовсе другой регион. Голосующий получит вторую часть заявления, где есть QR-код. С ним он приходит в день голосования на тот участок, за которым закрепился, и его уже внесут в списки. Наши корреспонденты продолжают опрашивать якутян об их отношении к поправкам, и вот что думают тампонцы. Да, я пойду голосовать и призываю всех ответственных граждан Российской Федерации также прийти с 25 июня по 1 июля на участки и оставить свой отзыв, свое отношение к Конституции и поправкам Российской Федерации. Я очень хочу отметить поправку, касающуюся волонтерского движения. Это важно, что поддержка его будет отображена именно в Конституции, в важнейшем законе Российской Федерации. Летние детские лагеря заработали в северных районах Якутии. Сообщается, что в них соблюдаются все строгие предписания Роспотребнадзора по предотвращению распространения коронавируса. В группах одновременно пребывает не более 12 детей. Персонал не покидает территорию лагеря, а доставка продуктов осуществляется бесконтактно. Также для ребят в Якутии организовали онлайн-занятость. Центр отдыха и оздоровления детей «Сосновый Бор» с 1 июня запустил бесплатно интернет-смены. Это краткосрочные общеразвивающие курсы от педагогов доп. Образования, которые включают мастер-классы, проектные работы и развлекательно-воспитательные программы от вожатского отряда «Душа Севера». Каждый день участники смены просыпаются с вожатыми на тематических танцевальных физкульт-минутках. Далее приступают к курсам. Мы онлайн-вожатые, выкладываемся на 300% и каждый день стараемся дарить ребятам как можно больше позитива, радости и хорошего настроения. И, честно, мне это нравится. Это очень интересный опыт, ведь мы не просто проводим всем известные и любимые лагерные мероприятия, а каждый день мы модернизируем что-то, подгоняем под формат, а главное, стараемся сделать так, чтобы абсолютно каждый ребенок был вовлечен в процесс. Воспитанники Алданского центра семейного устройства отметили праздник Иссех. Режим полной самоизоляции не был сопряжен с ограничениями в забавах и веселье. Как прошел праздник лета, расскажет Татьяна Вахнина. Завораживающие танцы и оживающие легенды, спортивные состязания, творческие конкурсы и, конечно, щедрое застолье. Праздник якутского лета воспитанники Алданского центра семейного устройства отметили, как и принято, весело и радостно.
Наша группа готовила праздничную поляну, и мы стали победителями. Празднование Эсэха проходило на стадионе центра и прилегающем к территории лесном массиве. Игры не могли утомить. Ловля хариуса, перетягивание палки, прыжки через нарты, национальные забавы захватывали и детей, и взрослых. Я первый раз в жизни праздновала праздник Эсэх. Мне доверили быть ведущей, и я рассказывала об игре «Соколиные бои». Встреча лета даровала возможность всем прикоснуться к традициям. Обряды северного народа особенно заинтересовали ребят. Наша группа «Улыбка» выбрала святое дерево, и в конце праздника Эсэха мы завязывали ленточки желаний. К празднику Эсэх готовились всем миром. Каждой группе предстояло обустроить на поляне свою тюсюлге. Ребята постарше ставили палатки. Девочки и малыши колдовали над угощениями по старинным рецептам. Будущим хозяйкам особенно понравилась простота и польза якутской кухни. Я приехала из Якутска и видел настоящий праздник Эсэх. Наш детский праздник был очень похож на этот настоящий Эсэх. Хочу попасть в Якутск. Настоящий праздник. Согласно поверью, как жители Среднего мира встретят лето, такими щедротами их и одарит природа. В центре семейного устройства яркая феерия праздника Эсэх играла множеством красок и нот культуры народа Саха. Татьяна Вахнина, Алдан. Торжественный автопробег, посвященный 75-летию Победы, прошел в Якутске. По мерам предосторожности участники мероприятия находились в масках, а транспорт обрабатывался дезинфицирующими средствами. Участвовало 11 единиц военной раритетной техники из хранилища ДОСААФ. При этом самый старый автомобиль датируется 49-м годом выпуска. Это модель ГАЗ-67Б. Во время войны она широко использовалась как штабной и разведывательный автомобиль. Автопробег прошел по 4 улицам города. Это Федора Попова, Дзержинского, Кирова и Хабарова. Закончился маршрут площадью Победы, на котором участники мероприятия совершили возложение цветов у Вечного огня. Я не знаю, как для молодежи сейчас современной, но для меня это значит все. Сейчас все, что есть у меня, это все заработали мои деды. Если бы у них бы не получилось с победой, то я не знаю, как бы жизнь повернулась у нас у всех. Отец у меня воевал, это умер рано он. И, конечно, память святая. И мы, как участники локальных войн, Северо-Кавказ, Чечня, Дагестан, Осетия, это принимали участие, тоже наш праздник считаем. Хочу поблагодарить всех ветеранов войны за то, что они сделали нам хорошее будущее. В эти минуты в столице открыли памятник якутскому снайперу. Мероприятие прошло на территории мемориального комплекса «Солдат Туйманы». Монумент был создан на средства компании «Мичел» в связи с 75-летием Великой Победы. В торжественном мероприятии принимал участие глава Якутии Айсен Николаев. А наблюдал за всем наш корреспондент Юрий Осипов. Он сейчас на связи со студией. Юрий, ждем деталей. Здравствуй, Василий. Сейчас торжественное открытие в самом разгаре. С памятника только что сняли полотно и представили его зрителям. Скульптура является собирательным образом якутских воинов, принимавших участие в Великой Отечественной войне. Он олицетворяет собой подвиги Федора Охлопкова, Михаила Стрекаловского, Ивана Кульбертинова, Алексея Миронова, Дмитрия Гуляева, Егора Петрова и других великих снайперов, благодаря вкладу которых была одержана победа в 1945 году. Строительство памятника началось еще в конце апреля этого года. Давайте узнаем об этом немного подробнее. С конца апреля до 7 мая проходили строительно-монтажные работы данного памятника. Работали в количестве ребята 5 человек, отряд назывался «Хранители». Сумма была потрачена достаточно такая большая, потому что был снесен, получается, полностью, половина клумбы, часть клумбы. Также была установлена вот эта плита, на которой стоит наш памятник. Ребята довольны. Образу якутского снайпера Великой Отечественной Прямо в эти секунды войны. началось возложение цветов к памятнику собирательного образа воину-снайперу Якутии. Давайте посмотрим на это чуть ближе.
Подвиг солдата останется в памяти на века. Вечная слава героям-якутянам! Вечная слава павшим солдатам Великой Отечественной войны! Дорогие друзья, на этом торжественная церемония, посвященная... Если говорить о самом памятнике, то снайпер изображен в момент боя. В описании памятника говорится, что его крепкая фигура устремлена вперед. За спиной развивается плащ-палатка, в руках винтовка, которая на войне была его оружием, а в мирной жизни орудием охотничьего труда. Художественный образ наполнен мощью и победоносным пафосом. Высота памятника 2,5 метра. С высоты своего роста этот величественный воин, словно привратник, защищающий вход в мемориальный комплекс солдат Туймады. У его подножия надпись «Вечная слава снайперам-якутянам». Главный посыл, который несет в себе эта скульптура. Василий, передаю тебе слово. Да, Юрий, спасибо за информацию. Ну а мы двигаемся далее. Сегодня на юбилейном параде Победы на Красной площади принимает участие сразу несколько якутян. Среди них курсант 4-го курса Тихоокеанского высшего военно-морского училища имени Макарова, уроженец Амгинского района Николай Петров. Это его второй парад. В первый раз Николай прошел по Красной площади в 2017 году, будучи первокурсником. В роду у Петровых много моряков и военных, поэтому после школы ни у кого не возникло вопросов по выбору будущей профессии. Подготовка к юбилейному параду Победы, с его слов, проходит с января этого года и требует полной отдачи. Он очень упрямый, устремленный, цели своей идет, добивается потихоньку, молча. Он не сильно многословный, скромный. Но у него очень лидерские качества. Друзья всегда к нему прислушиваются. Когда приезжает, он собирает всех братьев. Они тут спортом занимаются, он их заставляет бегать, тягать железки всякие. Дед у него по отцовской линии служил тоже в Тихоокеанском флоте. 4 года прослужил. Потом вот брат отца тоже вот, он по жизни моряк. Он тоже закончил училище морское и моряком был. По моей линии у меня дядя тоже был моряком. Моряков много у нас. В предпоследнем ряду он стоит. Где-то он 9-й, 10-й, где-то так. И на этом пока вся информация. До встречи в следующем часе.